думаю, да ты, блядь, мои стримы видел вообще, долбоёб. У меня тут десятилетних я ебал. Осуждаю! И это осуждаю, все осуждаю, блядь. У меня даже городской. Привет, это Дора. Я есть Spotify, а ты? А я не осуждаю, блядь. А я футбольный мячик. Всем привет! Сегодня мне пришел вот такой вот игровой набор «Крокодил». Хорошо, от что такое? компании Top Games. Игра для веселой компании 10+. Давайте откроем. Ебать. Что такое? Блять, это сколько нахуй? Блядь, пиздец. А. Ебать их. Что за хуйня, реально?